Специалист библиотеки Иван Ефимов на новом дисплее набирает текст, признается. Работать с ним гораздо удобнее. Это современное устройство, за которым могут работать люди как с полной, так и с частичной потерей зрения. И даже с одновременной потерей зрения и слуха. 40-символьный дисплей и полноразмерная клавиатура объединены в одном компактном корпусе. Но это удобно с нескольких точек зрения. Например, с той точки зрения, что в это время не заняты уши. То есть, если работать с аудиовыходом, то, соответственно, в наушниках. Здесь я работаю по системе Брайля, здесь строка. То есть, плюс это устройство совмещено с клавиатурой, то есть не надо ставить рядом клавиатуру, не надо перебрасывать руки, все близко, все удобно. Оборудование можно подключить через USB или Bluetooth к смартфону или компьютеру, а можно использовать и автономно. Он уже включает в себя встроенную память и приложение, которое позволяет писать, сохранять и делиться заметками. В специальной библиотеке устройство используют в основном для работы с краеведческими текстами. Их и произведения коми-авторов печатают в библиотеке 12 лет, чтобы люди с нарушением зрения тоже могли прочитать творения местных авторов. Ежегодно издают более 10 изданий. В рамках издательской деятельности, конечно же, новое оборудование даст нам возможность издавать более качественную литературу. Используем мы ее при издании рельефно-точный шрифт перед вами, рельефно-графические рисунки. То есть наряду с плоскопечатным текстом идет шрифт по Брайлю, который как раз выходит с помощью оборудования специального, адаптированного. И также есть оборудование, чтобы делать такие рельефно-графические рисунки. Устройства старого образца будут использовать читатели, те, кто знает систему Брайля. В рамках программы, государственной программы Республики Коми развития культуры мы получим еще и несколько приборов для письма по Брайлю. Новые приборы. Мы модернизируем наш фонд этих учебных приборов для того, чтобы проводить более интересные и качественно наши интерактивные экскурсии «Мир на кончиках пальцев». Эти экскурсии мы проводим для учащихся, для студентов высших учебных заведений, среднеспециальных учебных заведений, школ. Мы проводим уроки по снятию отношенческих барьеров. Таким специальным оборудованием может похвастаться далеко не каждая специальная библиотека для слепых в России. А издания по краеведению не печатают нигде. Поэтому специалисты библиотеки для слепых Коми активно презентуют свои издания на межрегиональных семинарах. Анастасия Тюрина, Данил Логинов, телеканал Юрган.